Сыроежечка. Паучок на ней. Сыроежечка. Недалеко. Опять, ну это же они. Что-то ничего. Такие старенькие, но крепенькие. Еще есть. Это что? Белый гриб? Или что-то непонятное? О, беленький. Беленький в такую жару. Да. Надо посмотреть. Может, еще что-то есть. Еще беленький, может, растет. Красавчик маленький такой. Ну, чего не ожидали, то не ожидали. Сейчас вообще в лесу с грибами, кроме вот сыроежек. Да. Наверное, уже придется осени ждать. Какая красивая дорога. Какой здесь проход. Деревья своими ветками организовали. Как красиво в лесу. Ну, немножко и комаров меньше. Ну, с грибами уже сложновато. Решили немножко в лес свернуть. Может, все-таки что-то в лесу будет. Решили немножко в лес свернуть. Смотрим. Все-таки что-то в лесу будет. Вот, выбежали на дорогу. В чем, конечно, и сразу нам навстречу муховички красные. Вот так. Молодцы. Сейчас в эту жару выручают нас. Ой, трава цепляется. Вот. Видите, какие красивые. Зелененькие, красненькие. Вот какая красота в природе. Все натуральные цвета. Это вам не это. Это вам природа. Без химии. Издали вижу сыроежку. Бежим домой. Пробежались там по лесу. Ничего нет. Опять на дорожку. Побыстрее домой. Это уже 6:30. Да, наверное, уже Польша. Так, что попадается, то берем. Ну, все, вот это изобилие. Это закончилось. Может, какой-то период. Потом опять пойдут грибы. Надеемся. Все, бежим, бежим домой побыстрее, побыстрее. И вот красота улочки. Эти даже не буду, пусть вырастет. Что-то здесь еще такое видела. Это что? А, это эти порховки, как нас говорят. Вот сколько их здесь. Уже темнеет в лесу. Надо побыстрее. Что-то такое интересное. Это же, наверное, тоже какая-то там грибница. Интересно, что-то такое. Или что-то грызет там.
Что хочешь в лесу можешь встретить? Кажу, что хочешь в лесу можешь встретить. Ну, все. А оце сідово. Там съедобное, да? Ось з цієї сторони. Ничего там съедобное. Ну, вон зайди там. Что на бабку похоже. Несчастная такая какая-то. Ой, это что-то похоже на белый гриб или что? Да. О, видите, какой грибочек вырос. Ну, це типу заячого. Це Типа зайчик. Да. Видите, как красиво Ну, а кайму. то, що, я не знаю, хай стоїть. Пішли. Пошли. От, бачиш, заячий в нього розовий такий, він розовий. Ну, це просто в народі її називають заячий гриб, а як він? По культурному? По культурному, Не по знаю. научному. Ой, какие мы ненаучные. Ах. Лисичка. Одиночная. Видите, как папоротник, веточка. Как все красиво. И мы сейчас все это нарушим. Вот, мы. Я имею в виду, что мы снимаем, мы идем. А то скажут, что у меня что-то с головой. Ой, я нарушу. Но нас двое.